стильный современный проект Кукушкина. Хочу показать, как выглядит терраса. Вид из кухни-гостиной. Вся площадь остекления гостиная. Это 4,45 в коньке. Это картина. Центральную часть дома занимает шикарный камин. Огромный портал, чугунная топка. Входная группа с большой гардеробной. Кабинет со своей душевой. Зона кабинета разделена. Можно выйти на одну террасу. Здесь можно почитать, подумать, отдохнуть. И здесь основной вход находится. Можно тоже выйти туда. Важная комната для отдыха всей семьи, друзей, гостей. Это сауна с большим санузлом. Большая парная зона гостевого санузла к сауне примыкающего. Объект закрытой продажи. На площадках отсутствуют показы только по записи.